Меня зовут Надя Дорофеева. Я солистка группы «Время и стекло». И мне очень повезло, что я являюсь наставницей в маленьких гигантах. И мне очень хочется отдать всю себя этим детям, научить их всему, что я умею. Это для меня будет победа. Если утро солнышко Если мама улезла, значит, маме хорошо. Я точно знаю, что они сейчас чувствуют. Я хочу в них Вдохнуть віру в себя, щоб в далі з них вийшли настоящие артисти. Надя Дорофеєва має обрати двох вокалістів, що зійдуться у батлі, а вже серед них переможця визначать судді. Прийшла з бабеньки і обязательно заберету победу в себе в грузу. Я очень сильно буду старатися. Просто взрив Меня зовут Андрей Бойко, мне 12 лет. Я всегда хотел заниматься вокалом профессионально и стать вот певцом. Мой папа заслуженный артист Украины, работает в оперном театре. Вот меня воспитывала большая музыкальная семья, целый оперный оркестр. Ты очень чувственно спел, ты понимал, о чем ты поешь, несмотря на то, что тебе 12 лет. Каждый из э, деток, который заходил, он меня поразил в самое сердце. Меня зовут Нина Басилая, мне 10 лет, я приехала из Грузии. У меня есть такая большая-большая душа. Всем привет! Меня зовут Галя Дубок, мне 10 лет. Я участвовала на проекте Голос Диты, но я не прошла. После того, как я проиграла, я стала больше заниматься вокалом. Я начала серьезнее относиться ко всему, что у меня есть. У меня ощущение, что это мой прототип. Я такой же была очень активной. <звы> Ты попадаешь прямо в резонатор, у тебя звук впереди, вот на зубка, как нужно. Мне это нравится. Я просто сегодня наслаждалась, наверное, самым лучшим концертом в моей жизни. Я должна сказать вам, что, к сожалению, из пяти невероятных красивых детей я выберу только двоих. Дальше со мной на большой сцене будет работать. Андрей, это ты. Спасибо. Давай. Я вас очень сильно люблю. Хочу стать таким же, как папа, ездить на гастроли. Мама! Хорошо. Да. Галя. <laughs> Галя. Спасибо большое. Я воспринимаю этот проект как толчок в мой новый мир. Здесь я буду вкладываться по полной. Они оба очень сильные. Я их уже полюбила. И я вот здесь умываю руки. Самое сложное уже пусть достается жюри. Встречаем у маленьких спивакю. Галя, Андрей. Я рада вас бачити. Андрій першим буде співати. Готовий? Так. Ну, Ми підемо з Галиною. Попліткуємо по дівочому. А тобі успіху. Дякую. До давно Спасибо дякуємо тобі за такі не дитячі емоції на нашому дитячому шоу. Галина, ну а тепер ти. Была. А что ты пела? Я смотрю, что лицо знакомое. Жизнь продолжается. Боже, никто не повернулся к тебе, девочка моя. И вся страна переживала. Я очень рада, что ты пришла еще раз, что ты не сдалась. Да. Андрюша, твое выступление. Оно ворвалось в мою жизнь со взрослыми эмоциями, чувствами. Очень мужественно и очень, э, как ты знаешь, честно это было спето. И у тебя очень серьезные вокальные данные. Твои родители могут смело тобой гордиться. Спасибо. Галь, ты пример для себя. Девочек вот, не бояться, а вот именно брать вот этой вот силой, этой энергетикой. Молодец, супер. Спасибо. Андрій, а де ми з тобою могли бачитися? Галю ми бачили на голосі а тебе. А я у першому сезоні до фіналу дійшов. І от сьогодні ти тут. <плес> Молодець. Дивлюся зараз на Андрюху і розумію, що це такий професійний артист. Він як почав співати, я розумію, що тут дівчата вже починають губити свідомість. Дякую вам, Велике. Галя, ти не дубок. Ти такий гарненький, маленький, ніжний дубочок. Все, що ти зробила на рівні артистизму. Це було чудово. Дякую. Зараз саме настав час віддати голос. І почне Олена. Галя. Спасибо вамся. Один голос те багалином. Є таке поняття, як чоловіча солідарність. Чувак, я з тобою. Дякую. <реш> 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 к сожалению, кто-то один из вас должен покинуть проект. Эти правила меня всегда, конечно, уничтожают. Очень трудный выбор. Я хочу, чтобы в проект дальше, поддерживая так всех не сдающихся людей. Что а дальше, Галя? У команды Нади Дорофеевой опыняется на дубок Ты счастлива? Да, счастлива. Да. да. Можно я, я. что-то скажу? Да. Андрей, я хочу тебе сказать, ты был супер молодцом. Я вообще даже думала, что я не пройду. Я думала, что ты Придешь, ты очень хороший мальчик, ты очень круто сегодня спел. Я Спасибо. честно по поддерживаю тебя и всегда буду за тебя. Ты просто молодец. Боже, какая умничка. Спасибо, до свидания. Тельки в парад. Вам таешь? Я такой. Дякую вам всем.